украли лошадь у Партанана. Вы разбойники и бандиты. Да мы... Это чертовское вранье. Да разве не ты обвиняешь этих двух людей в краже твоей лошади? Нет. Тогда у кого же они украли эту лошадь? Они не крали ни у кого. Ну, а ехали эти двое на твоей лошади? Конечно, на моей. И значит, они ее у тебя украли. Вам кажется, Партанан сказал, что нет. Ты бы... Баба, помолчи. А я не баба, я вдова Макканана. Тогда почему же они ехали на твоей лошади? А валяли дурака, чтобы вашу полицию подразнить. Полицию, значит, дразнили. А на каком основании вы посмели дразнить полицию?